Всем привет! И вы на канале Ариана Лав, и сегодня я снимаю видео о моих черепашках. Это Соня. Да, я ее все-таки назвала Соня. Я ей положила вот еду, Даша тоже тут ест. Из-за шторы не очень видно, но она ест капусту. У них у всех капуста, морковка и болгарский перец. Соня уже поскакала. Хочу сказать, что до этого она питалась ужасно, когда она еще не жила у меня. Соня, ну что ты делаешь? Вот перед тобой миска, она вот все равно по углу лезет к ней. Вот. Все. Ну, Соня. Если кто-то, ну, например, если Соня не будет сейчас, то она потом все равно поест. Она нюхает. Просто я ей не давала еще морковку. Они сначала все нюхают. Вот. Соня хочет капусту есть. В общем, вот, они кушают. Тут у нас сонное царство. Здесь у меня туннели, которые я положу. Они вчера все съели. То, что я им положила, миски вообще тащили. Беспорядок навели. Персик почти всю воду выпил. Они как-то очень много пьют. Они летом даже меньше пили. Почему у хомяков какая-то такая логика? У них сейчас ночь, потом у них день. Лето это что, зима у них получается? А сейчас у них лето, раз они так много пьют. Где-то здесь еще ласка. Вот она. Привет. Я сейчас покажу мои покупки из пятерочки. Они, конечно, очень маленькие, но все же есть. Подписывайся. Итак, первое это был как бы сырок. Я его не сохранила просто потому, что не думала, что буду снимать видео. Вот черепахи едят. Но я его уже съела. Это был, я не помню, какой-то фирмы сырок со сгущенкой. Он стоил 9 рублей, да. Потом вот такой чай Нести, зеленый чай со вкусом лайма и мяты. По сравнению с предыдущей рецептурой, что-то, наверное, ну, типа лучше. Новый вкус еще натуральнее. Я такой не пробовала. Вот. Сейчас фокусируется. Фокус, алло. Алло, фокус. Фокус в жопе, как всегда. Короче, сейчас. Я не знаю, что с фокусом, но он вообще не ловит. Нифига. Пробуем фокусироваться на разных фонах. Нет, блин, не фокусирует. Ну, короче, вот. Не хочет фокусировать фокус сегодня. Этот стоил напиток 29 рублей. Это рыбная соломка 29 тоже. Тут 15 грамм. И последние влажные салфетки для моих грязных черепах. Я, кстати, Дашу искупала перед видео. Вот 15 штук влажные салфетки, кстати, стоили 19 рублей. Других там нормальных более-менее не было, поэтому я взяла такие. Ну, мне все, в принципе, все равно какие. Просто главное, чтобы были, потому что черепахи очень часто ходят в туалет, и мыть как бы их всегда часто не надо. Вкусно тебе. А тебе? Куда ты ползешь?
а ей больше нравится капуста. Кстати, попозже схожу им траву. Нарву у нас тут такая вот хорошая погода, но холодно. Это, не обращайте внимания, шапочка здесь для черепах. Вот у нас так красиво, у меня такой вид из окна. Я не люблю школу, но вид именно школы прикольно. Боже, здесь просто все сердечко эти, кстати, выцвели. Вот. В принципе, на подоконник у меня только икона и сейчас шапка. Сонина, просто я на ночь даю. Они вот живут под батареей, чтобы им было тепло. Вот. До этого Соня здесь была. Здесь они просто как бы у меня когда по комнате гуляют. Эти Соня намного быстрее. Всем Даша. О, у Персика, смотрите, туалет, капец. Так, обзор. Персик спит, у него там, боже, он минеральный камень стащил, а еще и опилки. А салфетки ему не нужны. Логика Персика. У Сони сейчас одноразовая пеленка, потому что для нее такие жесткие, я считаю, гранулы. Для Даши пока нормальные. Это, в общем, наполнитель для кошек, для туалета, для морских свинок просто, не для туалета, но просто для кроликов, для хорьков можно, но не для хомяков. И для черепах можно. Здесь, кстати, у меня вот опилки для хомяков уже. Тут газеты, которые я с ними запустила, салфетки всякие. Здесь, в общем, ящик для хомяков. Здесь у меня всякие кружки, типа. Здесь все для мини-реборна, здесь просто все вперемешку. Я хотела показать вам какой-нибудь видеокорм. И покажу. Я вчера еще один подмешала. Ну, вот так сейчас выглядит мой корм для хомяков. Мне Лина писала то, что им нельзя такую мешанину. То, что это не сбалансированное говно. Это да, ну, ребят, ну просто как бы вот посмотрите, как бы какой богатый состав. Вкусняшки разные. Вот вид гранулята. Вот сейчас я показываю, какие здесь виды гранулятов разные есть. Еще где-то какой-то вид гранулята был. Вот. Разные самые семечки всякие здесь. Вот я им так нагребаю, и там сверху всякие вкусняшки. То есть я считаю, что этот корм очень хороший. Здесь у меня Версели Лака, там Вака, Кеша для хомяков, если что. Свой арахис добавленный, где-то сушености там снизу. Little One, Трио. Ну, короче, здесь очень много. Особенно вот здесь он богатый. Они по бокам, вот именно все по бокам, все вкусняшки собираются. Почему-то. Вот, отъедено вот столько. То есть еще нам надолго хватит где-то на месяцев 9. Тогда еще сзади гранулят от Ваки стоит. Ну, потом я все-таки, чуть-чуть по-другому буду кормить. Но тоже мешаниной. В общем, черепахи все едят. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Увидимся в новых роликах. Всем пока-пока. Встретимся в ютубе. Кстати, кто кушает, приятного вам аппетита. От меня и Сони, и Даши. Пока-пока.